Здрасте еще раз. Ну, расскажу, тут вопрос у человека возник, гудит ЛСД-редуктор. Ну, скажем так, будем не только про ЛСД-редуктор, про простую разницу. Ну, гудящий редуктор, без разницы, ЛСД он или такой. Редуктор гудеть может по двум причинам. Первая причина — это износ пары, соответственно, увеличился зазор в паре, из-за этого начинается гул. Второе — это подшипники, которые износились, подносились со временем, и из-за этого тоже пара, скажем, может гулять, отходить от морковки. Грубо говоря, большая шерстяная от морковки отходит, опять зазор увеличился, опять гудит. Грубо говоря, все из-за увеличения зазора в паре. Еще может гудеть из-за того, что, это в том случае, если просто вы ездили и у вас редуктор загудел. Это вот такой случай. Вторая ситуация, когда вы туда полезли в редуктор. Полезли в редуктор, как побежал с хвостовика, у вас масло побежало, и начинают люди сразу: сейчас мы быстренько поменяем сальник. Сальник меняет, но никто не догадывается, что там затянуто со специальным натягом эта гайка. Не натягом, а усилием. Сколько-то там ньютон-метров. В лучшем случае кто-то поставит, типа, закручу-ка я по этим меткам, где гайка завальцовывается там. Углубление есть, и гайка завальцовывается. Типа, я закручу до этого момента, и типа все ништяк. А то, что вы могли не докрутить оборот или перекрутить оборот, тем самым вы нарушите эту регулировку. Можете нарушить, грубо говоря, эту регулировку в паре, и опять же будет гудеть. Либо другой вариант, как у меня знакомый на грузовике, на Isuzu Elf, отдал машину в ремонт, там, чтобы мы посмотрели, пошаманили. Мужик говорит: слышь, говорит, у тебя там редуктор, говорит, люфтил. Я, говорит, тебе взял исправил твой люфт, я тебе там подтянул, говорит, гайку на хвостовике, все ништяк, теперь люфта нет. Но об этом я узнал тогда, когда у него уже редуктор колом встал. Как колом встал? Отъебнул совсем. Он поехал на своем грузовике по работе, он в рекламе трудится. Я тогда у него тоже колымил. Он поехал с работником, с Карифаном. Короче, все там друзья Карифаны. Проехал, здесь он его забрал, прокатился немного, скажем так, километров 10 проехался. Он здесь стоял, потом по месту двигался, там километр, тут километр, там 5, тут 5. В общей сложности после этой затяжки он проехал, наверное, километров пускай 100. И собрался ехать в командировку. Короче, скажем, ему очень сильно повезло, то, что у него это все дело приключилось в городе, а не уехал за город, как планировалось там ехать за город порядка там 160 километров. Он просто на грузовике ехал, потом такой удар, бум, машина никуда не едет и что-то стучит. Вылазит, кардан оторвала, морковку съела. Этот деятель что получается? Когда он подтягивал эту гайку, как он считал, что типа подтянув гайку, он избавится от люфта. Подтягивая гайку от этого люфта, ты никак не избавишься, потому что ты зажимаешь, грубо говоря, ты просто тупо зажимаешь подшипники, и ты наоборот морковку чуть-чуть отодвигаешь на себя, и зазор еще увеличивается больше по факту. Там, правда, не сильно увеличивается, но увеличивается. Он, короче, грубо говоря, ему зажал подшипники. И когда редуктор-то разбирали, там прям видно, как зажало подшипники, и эту морковку просто скрутила на флянцы и оторвала. Поэтому гаечку эту надо затягивать правильно. Если вы меняете сальник, вы расколупали эту на гайке, там где законтрено, забита в пазик гайка сама, расковыриваете это дело и берете сначала ключом на полоборота, открутили, потом раз назад на место прикрутили, и берете динамометрический ключ и меряете, насколько она затянута. Методом там раз, допустим, бахнули маленькую, раз еще больше, и подобрали, насколько она затянута, чтобы потом, когда вы поменяете сальник, когда вы вычислили, с каким моментом она затянута, вы сальник поменяли и именно с таким же самым моментом затянули. Либо, как говорится, мануал нам в помощь, если где-то есть
найти книжку, где написано, с каким усилием затягивается эта гайка. Тогда можно откручивать, конечно, я так открутил, сальник поменял, гайку закрутил с нужным моментом и поехал. Вот такая вот беда. По поводу, если загудел редуктор. Такая интересная система. Что с этим делать? Если ты в этом не понимаешь, как регулировать редуктор и все остальное, ну, туда проще не лезть. Мне кажется, проще купить контрактный редуктор. Потому что по запчастям, во-первых, если хорошие оригинальные подшипники купить, там получается, что у нас в редукторе 4 подшипника, сальник и втулка сминаемая. Ну, я думаю, где-то это рублей 8, может быть 10 выйдет по вот этим вот запчастям. Ну и хороший регулировщик, он берет не меньше, чем 8 тысяч рублей по нынешним временам. Того 18 тысяч. А сколько он проходит, неизвестно, потому что аппарат тоже поднашивается. Он вам отрегулирует, он, блядь, пара отъебнет там через год, допустим. Ну и обидно будет выкинуть деньги на ветер. Ну, чтобы регулировать по-хорошему, нужен специальный прибор, который меряет вот эти вот люфты, тепловые зазоры, как говорится. Ну, чтобы знать. У меня такого прибора нет, я себе когда пару менял. Ну, я как-то понимаю, как это все это, я на глазок, на звук уже отрегулировал. Ну, как бы я отъездил уже нормально на той машине, это другой, на первом амбиплорне. Отъездил, и человек уже ездит, и как бы нормально. Причем там колеса стоят такие 305, 70, 16. Если бы было все херово, уже прозвалилось. Причем, кстати, китайскую пару ставил, потому что я пары хотел 4,88. Вот такая вот эпопея. Но если вы, конечно, шарите, то что там, поменял подшипники, сам отрегулировал, да и все. Ну, по большей части кто-то обходится нахер мне регулировки, выкинули старые подшипники, засунули новые, ничего не регулируют, так ставят. Как вариант, я вам скажу, можно, по идее можно, потому что подшипники практически все одинаковые. Если, ну, взять той же самой фирмы подшипник такой же, то они по идее сойдутся. Ну, это по идее. Ну, небольшое, конечно, разночтение будет, но многие делают, так ездят. Но, конечно, ну его нафиг, лучше взять контрактный и не париться. Ну, делать нечего. Бывало, вот я, вот этот LSD редуктор, то, что я показывал, это один из 3 или из 4 редукторов. Там где-то я купил там у человека, главную пару сожрал, а редуктор этот остался. У меня был редуктор, но у меня, получается, вот эти диски все с внутренними шлицами, ну, с внутренним зацеплением все посрывало. Потом мне там человек один подарил, другой подарил. Вот разбирал. И, грубо говоря, из 3 или 4, грубо говоря, 1,5 редуктора. Одни все диски, ну, полный комплект внутряшки там отдал Карифану во Владивосток. Хороший друг. Вот он все поставил, ездит сейчас. Ну, поэтому запариваться, если ты не понимаешь, лучше, как говорится, туда не лезть.